А во сколько лет ты узнал, что...» Слепой мужчина присоединил камеру к своей собаке-поводырю, и вы будете в шоке, что произошло дальше. Амит Патель, 37-летний мужчина, который полностью ослеп, когда ему было 32 года. После потери зрения он всегда гулял со своей собакой-поводырем. Амит постоянно слышал, как обзывали его собаку, но не мог понять, что происходит, поэтому он надел GoPro на спину своей собаки. Проведя весь день гуляя по Лондону, он заставил свою жену посмотреть на то, что сняла камера. И она была в шоке, когда увидела, что люди предпочитают поставить на сиденье в общественном транспорте сумку, вместо того, чтобы дать сесть слепому. Некоторые даже целенаправленно пинали его собаку. Там также были кадры рабочих, которые игнорировали Амита и не хотели ему помочь найти дорогу. Также были люди, которые говорили ему неправильное направление, из-за чего он не мог сесть в автобус.